Привет, ребята, и это ну, тур по домику для вас, вы можете брать все идеи домика, да, Тупо все, хоть весь дом можете взять, да, все идеи типа домика для подписчиков, обустройка, Тупо дом сам обустроен, я буду показывать тур по нему, кто хочет вторую часть, то если будет 20 лайков, то тогда будет вторая часть. Надеюсь, что вам понравится сама обустройка, в пару в комнатах есть вещи, а в других нема. У меня было дальше уже нудно делать разные вещи, ложить. Поэтому мы типа вот так вот у нас. Мне очень нравится, как получился номер, потому что он типа, в таких стилях прикольный. Такой он эстетичный больше-менее. Это типа, типа он по размерам, как семья Карины. автор Карины. там для двойняшек комната и для мамы с папы. Вот так, вот, дом сам по себе нормальный, приятный для жития. Ну и мы начинаем, в принципе, с ним при... приятного просмотра. Мы, короче, заходим в прихожую. И тут и все с зеркальца есть такая, тут можно подавиться. Дальше. Тут столик с книжечкой. Типа разными вещами. Потом в зеркале можно типа, свое отражение. Потом тут можно посадить и поработать переобуться, например. Тут можно взять книжку, например, пойти куда-то почитать книжку. Здесь ползать страниц, например. Дальше. Тут еще есть вот. свечки, ароматизирование, телефончик. Ну, база, все. И, в принципе, комната сама по себе мне очень нравится. Наверное, она в доме. Сама красивая. Тут можно посадить, и тут можно посадить. Дальше можно, типа, досвим... Ну, вообще там, говорится, цветочек. Pues, так вот, все идеи дома еще раз посмотрю. Можно брать. И все идеи мои. Тут можно так вот посадить. А тут уже, типа, ванная идем. Тут а, можно купаться. Дальше идем. Это, типа, туалетная комната, так сказать. Все, все. Типа, они, тут есть идеи мои. Вот, например, вот это вот, моя идея. Я и сама думала. Все, все. Тут есть идеи разных. Я бы бачила все идеи Баттера и в Пинтересте, и везде. То есть, да, тут есть и мои идеи обустройства и чужие. Да. все, в принципе, можно брать. Ну, мы, в принципе, кончили зал. Мне зал очень понравилось тоже. Особенно цей уголок. Ну, все, в принципе, идем на другой этаж. Тут пока пусто, но я не знаю, что -то. добавить. Вы сами уже добавите, что вам тут надо. Например, игровую. Это ком комната родителей и двойняшек. Тут Можно потому а тут мини грива. Потом гардероб, Он пока пустой, я, я не знаю, что добавить. Дальше идем сама типа зона отдыха, тут можно положить поспать, посидеть. Дальше так сейчас, секунду кровать вообще моя будет тут стоять, а другая тут. Это типа для будущих двойняшек, а это для родителей типа кровать. Дальше идем на кухню, в кухне у нас тут типа такая холодильник и у тебя типа я не понял духу я не долго короче плита да сейчас я добавлю тут стульчик добавить для двойняшек все один сюда другой сюда все вот так вот типа тут а мини типа идеально так ну в принципе я бы дом кончила все я я разрешаю брать тут в принципе все красиво, кто захочет приезжать, то просто будет срать так И все. Ладно, всем пока. Это видео мне очень понравилось. Если вам хочется другую часть, то напоминаю, что тут будет 20 лайков и будет актив хороший. За ним будет другая часть. Там будет третья часть. Ладно, всем пока. До свад... На свадьбе была Ульяна Докс.